Запомните, то есть все-все-все, напрягитесь, потому что сюда уже никто не будет лазить. Картинка не из приятных. Многие люди, вот, которые поначалу приезжали, волонтеры, они не справились, скажем так, с эмоциональным таким напряжением. После работы с телами ну, не все выдерживают. Соберите волю в кулак. Так, и вон еще остаток. Меня зовут Жилкин Ярослав. Сейчас, в данный момент, выполняем такую, возглавляем миссию, это «Черный тюльпан» мы ее назвали, которая эвакуирует тела погибших наших бойцов. Ну, он как-то закрепилось это название, прилипло, ну, мы не возражаем. В принципе, должна быть миссия, как это называется. Для нас это миссия. Для нас, ну, хотя это все признаки тяжелой методичной работы. Почему? Потому что миссия это можно как-то разово что-то сделать, да, вот что-то собрался, приехал, сделал и уехал. А у нас это методично превратилось в такую методичную планомерную работу. У нас каждое утро мы выезжаем, приезжаем, работаем, возвращаемся, отрабатываем материал, получаем информацию. У нас работает офис здесь в Киеве, который собирает эту всю информацию от тех, которые, ну, запросы идут от родственников в основном. Эту информацию надо обобщить, систематизировать и передать. Ну, опять-таки, самое главное, еще выводить эту информацию от них. Потому что она часто дает информацию сбивчивую, недостаточную, и приходится еще такую подготовительную работу делать. В принципе, кто участвует в этой миссии? Это не только те, которые входят в ИГОС народной память, это и другие организации. В основном в основном костяк это поисковики. В 2011 году, благодаря, мы вот, провели первый все, всеукраинский такой съезд поисковику, нам удалось такую большую организацию учредить, которую я имею честь возглавлять на сегодняшний день. Занимался раньше бизнесом, потом как-то случайно из интереса поехал в одну из экспедиций, первый раз нашел какой-то там экспонат, вот эти каски, останки, это как-то на меня сильно повлияло, и вот с тех пор как-то начал активно, все активнее и активнее как бы, заниматься этой тематикой. Ну, вот. На сегодняшний день уже практически ни, ни на что уже времени не остается. Естественно, задача самая главная наша была – это найти и увековечить тех героев, которые погибли 70 лет назад. Поменять радикально свою жизнь. Вот, да, вчера был бизнес, сидел на работе, руководил людьми, там зарабатывал деньги. И вот так вот потихоньку трансформация произошла. Я не раз себя спрашивал об этом: почему? Какая цель? Не знаю каждый раз, на каждом этапе какая-то цель своя ставилась. Ну, преобладает другая, Основная точка зрения следующая. Ну, кто-то же должен это делать. В принципе, это, кстати, вы знаете, это не бахвальство, то есть это как бы не заявление. Это действительно вот часто, вот даже вот сейчас, работая с телами, вот этими свежими, сами понимаете, как бы картинка не из приятных, а когда работаешь, и у тебя подкатываются чувства такие, знаете, от прощения, брезгливости, да, вот это вот, когда тебя спрашивают, ну, зачем оно на тебе надо, да, ну, как бы ты сам себе говоришь, ну кто-то же должен это сделать. И ты прекрасно понимаешь, что кроме тебя это никто это не сделает. Появляются какие-то силы, и ты доделываешь ту работу, которую взялся. Спокойно, все нормально. Запомните, то есть все, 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 напрягитесь, потому что сюда уже никто не будет лазить. Вот у нас случай был, его половину выдернули из бетера и похоронили, а мы приехали вторую половину взяли. Они говорят, так мы же похоронили, вот что теперь делать? Поэтому уж там соберите волю в кулак. Сначала считали, сколько было выездов, сейчас уже сбились. У нас практически каждый день выезд, пока работали только в Донецкой области. А в Донецкой области это район Старобеши, Лавайск, там Русиевка, это Саур-Могила, вот, Шахтерск. Ну, вот, те котлы, там, где были основные такие боестолкновения. Вот эти районы более-менее, скажем так, отработали. Есть еще много районов, они более отдаленные. Вот у нас очень много запросов по Луганской области. Ну, пока нам не дают коридор, то есть мы еще не, скажем так, не согласовали прохождение, порядок прохождения именно туда. Ждем отмашки, и вот когда она получена будет, обязательно, потому что уже там много информации, там очень большой фронт работы. Так, вроде не заминировано. Растяжек нету. Так, камуфляж, дубок. Я очень верю в Бога. Я, я, я не могу сказать, что я, набожный. я э, ну, Для меня Бог — это святое, то есть как бы, я всегда в спорах вступаюсь там, за религию и так далее. Для меня это не пустой звук. Я, знаете, вот, э, начал с того, что не помню, какой это год был, когда я активно уже начал заниматься поиском. Нам надо было захоронить больше 200 бойцов, которые скопились. Ребята не знали, как с этим делать. У нас там нерегулирован не был там юридический вопрос. В общем, у нас было там два бойца именных так, э, с медалями. И у нас запросы были отправлены, а ответы не пришли. И вот это вот все давлело, то есть вот эти проблемы, ну как-то там, не знаю, первый раз я приехал с медэкспертом, не знали, как это еще делать. Приехали, наняли эксперта, он приехал, пощупал, дал свое там заключение. И тогда я вот увидел такое большое количество останков, хранящихся в сыром гараже у фермера. И вот это вот огромные мешки там с останками солдат. И вот когда к этому как бы прикоснулся вот тогда, да, вот и перестал с тех пор, как-то обратил внимание, что перестал нормально спать. Мне вот ночью не кошмары снились, а какая-то там война, каша, взрывы бесконечные какие-то там. Вот просыпался по 15 раз за ночь. Ну, вот как-то начал уставать. Приходил с работы, и вот один раз нянечка меня встретила, говорит, вы что-то уставшие и так далее. Она, я говорю, да-да, мне вот война снится, я уже что-то не высыпаюсь. Она говорит, я не хотел вам говорить. Она говорит, вам не сон снился. Она говорит, вы заходите домой, за вами две прозрачные фигуры, вроде как военных. Я они о чем-то вас просят, а вы их не слышите. Вот когда она мне это рассказывала, у меня мурашки по коже пробежали. Понимаете? У меня мурашки побежали, потому что именно два... Она не знала о том, что вот, у нас такая ситуация, о том, что у нас два имени, да? именно двух солдат можно из небытия вот как бы вернуть. И когда она это рассказала, я понял, что мы вторгаемся в иной мир. И очень важно, с какими то мыслями, понимаете, это загробный мир можно практически, потому что ты работаешь с убитыми, погибшими. И главное, с каким сердцем ты это делаешь. Если ты идешь с целью наживы или какие-то, ну, всякое может случиться, и, слава Богу, понимаете, я очень уважительно всегда отношусь к останкам, мы с трепетом пытаемся этим заниматься делом и стараться не навредить. Не стараться, ну, потому что иногда можно своими неумениями или не, неопытным каким-то действием просто уничтожить раз и навсегда имя бойца. Это же самое главное придерживаешь, придерживаешь, у них край. Вы смотрите, заносите ближе к этому краю, он его будет отворачивать, придерживать. Можно, конечно, одевать, но... Во имя их мы это делаем. И, конечно, вот тогда я переосмыслил все, да, вот как бы, ну, не то, что я с иными мыслями туда и не шел, но в любом случае мы понимаем, что это тонкая грань, которую переходить надо вот идти с чистым сердцем, тогда это будет, можно не переживать. Мне снится бесконечная дорога, мы ищем. Вот это вот да, снится. То есть бесконечная дорога, вот эти поля, типичные донецкие, вот такие степи, просторы и вот постоянно какая-то поиск каких-то захоронений и так далее. Это, конечно, да, вот это снится. То есть, видимо, то, что тревожит, оно как бы отпечаток делать, потому что мы последние несколько дней усиленно ищем, проверяем места, вот и это каждый день координируешь работу, а без ну, мы не можем найти. Следы захоронений, вот да, проехали одно место, нам указывали, что там пять человек на поверхности лежит. Нашли им это место. Куда увезли, непонятно. Кто увез, с какой целью, тоже непонятно. То есть это методичная долгая работа, это бесконечные поездки, ну, конечно, в непростых условиях. Это, конечно, так сильно давляет на психику. К сожалению, пока из документов вообще ничего не нашли. Пока ничего нету. Это инициатива, конечно, Министерства обороны, отдельных офицеров, которые вот в рамках военно-гражданского сотрудничества, такой проект есть, они обратились к нам. Естественно, прежде чем ехать, мы задавали вопросы, какая, какой уровень договоренности, какие гарантии. Потому что все наслышаны, что договоренности есть, она на самом деле не выполняется. Поэтому у каждого есть семьи, мы живые люди, тоже боимся, только дурак не боится. Поэтому нас заверили, что гарантий никто дать стопроцентных не может, но выполнено максимально, что можно. Ну, мы на свой страх риск поехали, поддерживаем такой технический контакт с людьми, договариваемся уже, допустим, маршрут согласован и так далее. На сегодняшний день, конечно, стало сложнее гораздо работать. Такая вот в воздухе висит напряженность. Вот, ну, сами знаете, там вот доносятся разные сведения. Нам ограничили определенные места посещать. Ну, пока есть коридор, мы будем пользоваться и туда посещать. Не по всех механизмам наших договоренностей, конечно, можно рассказать. То есть, в целом, есть тесный контакт. Самостоятельно, куда мы захотели, без присмотра мы не можем. То есть, в любом случае, кто-то должен за нами присматривать. Это выполняется. То есть, мало того, что это безопасность для нас. Для нас самое главное, то есть приехать туда и вернуться в том же составе без каких-то приключений. Приключений за все это время очень много, случалось разного характера. Это, конечно, очень сильно морально, знаете, утомляет очень, будучи вот приезжаешь туда, произошел какой-то инцидент. Вначале это какой-то шок, какой-то испух, потом мы едем, возвращаемся назад домой, смеемся, как бы шутим над этим, а потом вечером приходит осознание того, что произошло, и такое, знаете, вот как бы моральное истощение, ну, ловишь ловишься себя, то есть не каждый выдерживает это. Многие люди вот, которые поначалу приезжали, волонтеры, они не справились, скажем так, с эмоциональным таким напряжением. После работы с телами ну, не все выдерживают, скажем так. Так что там, что написано там? Письменный. Не, ну там. Письменный. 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 М -м -м. Так. Да. Первая рота, второй рот. взвод. Рот, рот. И под град попадали, причем, скорее всего, наш, вот, э -э когда ехали по нейтральной полосе. И -э тоже шутили над этим, а потом, когда поняли, что это произошло, конечно, это потрясно. Ну, как потрясно, то есть испуг потом приходит. Был такой момент, когда по нашей вине, ввиду того, что мы как-то так расслабились немножко, вот мы разбрелись по полю, отсоединились от основной группы, ну, скажем так, рассредоточились. И тут появились пару машин вооруженных с соответствующими флагами. Вышли вооруженные люди, когда начали задавать очень в очень резком тоне, кто такие, где документы. Так как люди с документами стояли очень далеко от нас, нам, знаете, так вот поставили всех на мушку, Мало того, что люди, я с краем глаза смотрел, мои пошли там за бугор, рассматривать там другие места там, на наличие каких-то возможных захоронений. Нас всех держат на мушке, и я понимаю, что если сейчас за бугром появится один наш человек какой-нибудь, его могут просто снять. И не успев понять, и когда вот наши сопровождающие там пошли, там с документами, там какая-то непонятная ситуация, начали стрелять по век голов, то есть мой товарищ там стоит передо мной, я смотрю, как по нему гильзы падают, ну, об голову там потом, он даже не шевелится. То есть как бы и вот, я стоял, и вот у меня мысль такая в голове, в голове промелькнула, говорит, неужели вот так вот по глупости все закончится? Ну, вот, такая мысль уже была, и был уверен, что сейчас уже, наверное все, чувство такое, знаете, ну, неужели так вот зазря? Ну, слава богу, как бы разобрались и поехали дальше. Мы один раз ехали на передовую, и там должны были дать коридор, к сожалению, не дали. Поехали на эту передовую и смотрим, что там раскаты идут, там взрывы, там, где мы должны были работать. Добровольцев было больше, чем, скажем так, надо было, и пришлось, скажем так, делать тяжелый выбор, кто едет, кто не едет. И тот, кто не поехал, сильно осерчал, ну, скажем так, ну как бы сильно в обиде был. Поэтому добровольцы ей хватает. К сожалению, пока мало транспорта для того, чтобы обеспечить всех необходимым. Поисковики это, собственно, простой средств людей, которые просто немножко иначе смотрят на те события, немножко по-другому относятся к истории. Более трепетно, скажем так, более уважительно. Основная масса это... Простые люди, обыкновенные люди. Это работники ЖЭК, это милиционеры, это врачи, это религиозные служащие. То есть абсолютно разные социальные, безработные просто. Есть у нас и люди, которые там, допустим, инвалиды уже, но ну, тем не менее, разные абсолютно возраст. К сожалению, у нас сейчас, вот благодаря, в кавычках, такой нестабильной ситуации, скажем так, пренебрежительного отношения к этому поисковому движению со стороны государства за долгие годы, мы, конечно, потеряли целые поколения. У нас, к сожалению, у нас практически средний возраст за 45 то есть у нас молодежи буквально там вот на одной руке можно пересчитать по пальцам. Поэтому, конечно, проблема это вымирает, скажем так, с целый слой вот именно поисковиков, тех людей, специалистов, которые у нас огромную работу провели за эти три года. То есть мы выстраивали целую систему, скажем так, государственного, придавали предложения в государственной программе по увековечению, по поиску, почему что ну, 70 лет прошло, она же лозунг стоит, говорит, никто не забыт, ничто не забыт. А по сути это все наоборот кардинально. То есть у нас под могилами практически солдат нет. У нас солдаты брошены на полях. И вот, собственно, наше решение да, принять активное вот сейчас участие, чтобы не повторить те ошибки, которые раньше повторились. Очень много техники набито и людей. К сожалению, уже здесь поработали мародеры, не внушались даже тем, чтобы снять одежду с трупов и проверить карманы ну, выворочные блокноты, телефоны, все остальное. У меня трое детей, жена, кошка. У нас непростые отношения в этом плане, у нас мы ругаемся из-за этого постоянно. Надо же делать. У меня дети маленькие, средние, там, 8 лет, а девочке четыре года, ну, скоро пять будет. Ну, в общем, девять и пять лет. А? И они еще, конечно, маленькие, но они не по годам умные, то есть у меня с все понимают. Я говорю, что так, слушайся маму, следи за, за сестрой. Ну, на всякий случай, знаете, там, даю какие-то нравоучения. Ну, конечно, гонишь плохие мысли от себя, но все равно даже, ты понимаешь, куда ты едешь, и все может случиться. Поэтому... Кричу на себя, что нельзя двое детей оставлять, трое, вернее. Старший-то уже сам о себе позаботится, а вот двое маленькие. На всякий случай прощаюсь. Мне кажется, каждый из нас должен показывать своим детям, в первую очередь, что стать примером. А в данном случае я вот тешу свои мысли, что в конце концов моему сыну, старшему, младшему, неважно, моей дочери никогда не придется краснеть за меня, что или там когда всегда будет говорить, что мой отец такой то сделал, тот. И для меня это очень важно, потому что мы, наша обязанность воспитать достойное поколение своих детей, потому что им когда-то строить эту страну, разбираться с теми проблемами, которые мы сейчас создали или еще создадим, возможно. Поэтому главное вырастить, понимаете, как не успешных, богатых там, детей, так далее, а главное хороших просто хороших людей. Вот это вот моя самая главная цель. Я думаю, своим примером тоже показываю, что надо иногда чем-то жертвовать для того, чтобы чего-то добиться. У меня есть мама, у меня есть бабушка, да, бог ей здоровье. Еще жива, слава богу, там 91 год, и она и войну пережила, она пережила и э, оккупацию, она пережила голодомор, и пережила даже репрессии, то есть она была репрессированная ее отца там сослали, он пропал где-то в Беломор канале на пристроительстве. То есть она много чего пережила, и, конечно, она вот ту ситуацию, которая сейчас происходит в стране, она пережила очень сильно. Потому что все это она уже проходила. Но это просто дикость, что сейчас приходится это переживать вновь. Я чувствую какую-то ответственность перед ней, потому что, собственно, это ну, как бы наше поколение больше. Ну, конечно, она меня всячески подбадривает, отговаривает туда ехать. Говорит, ну, понимая, что не может повлиять, просто благословляет и решает. Я молюсь за тебя, Досточная канала, в которую были Вчера в ней работали. Поисковая работа, работа с телами, по идее, должна координироваться государством. То есть каждое нормальное правительство должно иметь четкий план на случай нештатных каких-то э, происшествий. То есть живые, пострадавшие, вернее, раненые, это понятно. Но кто будет заниматься именно погибшими? На сегодняшний день, я так понимаю, плана никакого нет. И вот та важная часть работы потому что работа с останками это поисковая работа, это информационная, это логистика, это снаряжение, это непосредственная работа по поиску выемки тел, это потом передача и распределение и координация, какие судмедэксперты суд, или какие-то центры. Это вопросы хранения, перемещения, алгоритм, скажем так, идентификации тел. Это огромный комплекс работ. Мы выполняем лишь поиск, обобщение да И то, мы э, получаем то, что мы сами смогли информацию добыть, мы это всю информацию отработали. Больше у нас запросов родственников нет. Возможно, нас ну, ну, как бы еще недостаточно знать. А, пока никакой нам информации нет СБУ, нет МВД, нет иных каких-то органов исполнительной власти, нам запросы не идут с указанием, что вот, пожалуйста, проверьте там то или иное место. Мы работаем на добровольных началах не, не связаны с какими-то обязательствами а, с органами центральной исполнительной власти. У нас просто есть э, какое-то понимание, что этим кто-то должен заниматься, и все. Но так не должно быть. Понимаете? Ну, завтра мы перехотели, либо просто не физически не смогли. А кто дальше будет работу делать? К сожалению, никакого Взаимодействия в этом вопросе нет. То есть мы дали свои предложения, но я так понимаю, пока примется где-то постанова, пока там что-то рассмотрят, пока заседания пройдут, это пройдет непростительное много времени. И ввиду того, что надо эту работу не останавливать, а работать сейчас. Почему? Потому что есть дикие звери. Тела многие уже мы не сможем, наверное, никогда найти, потому что их растащили по полям. БМП. Второй. Останки внутри. Станки внутри, сзади. Так, части тела, стрелковое оружие. Вот та информация, которую мы добываем там, она не есть уникальная. Она огромная, имеет значение для идентификации тех тел. Несчастных. Она никому не нужна. Мы вот. Собрали огромный пласт информации. Ну, например, номер машины, GPS-данные, где нашли тело. Мы узнали, когда это случилось, что при нем рядом, где-то там какие документы находились. То есть эта информация очень важна для того, чтобы потом идентифицировать человека, передать ему имя, вернуть близким. И вот эту информацию мы не знаем, куда передать. Я, мы обзванивали судно-экспертов, которые так далее. Они, да, интересовали, записывали наш телефон, и все. Больше никто нас не спрашивает. Я понимаю, что э, работа, и, их участок работы без нашего э, отчета, без наших вот этих документов, она будет неполной, то есть неэффективной. Почему этого нету? Ну, я все-таки ссылаюсь на то, что еще нету, понимаете, людской фактор как человек выполняет свои обязанности. Один спустя рукава, а другая, допустим, самоотвержена. В данном случае, я не знаю, дезорганизация, конечно, очень сильно наблюдается. У нас работает сайт по помощи родственникам. То есть, когда человек там, ищет своего близкого, он может обратиться на этот сайт. Это сайт найди.org.ua. А также у нас телефон горячей линии работает. Тоже мы его как бы растиражировали. Это 0800 210 135. Туда любой желающий может позвонить, вот, например, который может уточнить какие-то детали, там, какая нужна на информация, если у него там есть запрос по поводу розыска своего близкого. То есть могут обращаться, мы это, благодаря этим двум каналам, они, мы обработали огромное количество запросов. Мы помогаем сейчас координацию, скажем так, тем, теми людьми, которые ищут своих близких, между органами центральной исполнительной власти. То, что сейчас происходит на Востоке, я бы это назвал какой-то сюрреализм, какой-то кошмар, который какой-то кошмарный сон, который очень трудно понять. Я не знаю, что это, но это точно не о том. Если это антитеррористическая так называемая операция, то это, наверное, войдет в аналы истории как самая неудачная, как самая непонятная, как самая странная антитеррористическая операция. Там идет конфликт. Идет конфликт, вооруженный конфликт с применением с мощнейшими современными средствами поражения. Ураганами, там вот эти вот реактивные э, системы, это тяжелая э, артиллерия. Я не знаю, как это назвать точно. Ну, наверное, пройдет какое-то время может быть, даже не один год, когда мы переосмыслим это все, и все найдет свое как бы, название да, и мы более точнее там, опыт показывает, что а, сразу после конфликта или там, наступления мира а, еще не называются своими именами какие-то вещи. Пройдет какое-то время может быть 5-10 лет, и мы, скажем так, более полнее и узнаем новую информацию, которая от нас сейчас скрывает в разные стороны. Просто идет какая-то дуэль, перепалка, без какой-то несильное. Системно. непонятно вообще, что происходит. Честно говоря, как-то вот странно все это.